45% взрослых людей испытывают храп во сне. 25% делают из них это регулярно. Примерно половина периодически, когда чуть-чуть там подвыпьют, или чуть больше расслабятся, или в состоянии стресса, а четверть людей прям на постоянной основе храпит. И очень важно, что храп также является очень важным индикатором апноэ во сне. Это когда мы не дышим вообще в принципе во сне, и возникает угнетение нашей центральной нервной системы. Также храп связывается с высоким уровнем депрессии и риском сердечно-сосудистых заболеваний. Поэтому храп — это не чисто эстетическая проблема, звуковое-эстетическая, но и очень важная медицинская проблема, которую мы будем решать.